Ну і тепер перейдемо до розмови вже з нашим гостем, Олександр Ройтбурт, художник, одесит у нас в гостях, і не знаю, напевно, почнемо з такого загального питання, як, як ви як ви почуваєтесь, як ви бачачи, це, це все. Емоційно маю на увазі, сприймаєте. Ні, ну, звісно, що... тяжело, звісно, одеса, много друзів, много родних, близьких людей сили днями дзвоню. Мені сейчас Дома живет семья одесситов, которые из-за этих угроз сбежали. Им тоже погрожили? Да, вот фотография в социальных сетях. Вот, причем там тому же жена, у него поломаны пальцы на руке, потому что он их повредил, когда во а, время этих событий а, монтировали а, эту конструкцию, чтобы спасать людей из горящего здания. Он вот был как раз в этой группе спасавших. И рука в гипсе, да, и сбежали из-за угроз. Вы там не были в вот, если Вы туда ездили? Нет, зараз? я был здесь. И я смотрел это все в прямом эфире. Я, как одессит, понимал, что абсолютную ненормальность происходящих событий, что ну, как это могло быть, чтобы вот это место, где разгорелся конфликт до Куликова поля, пешком идти минут 40. За это время не выйти к людям и не сказать, давайте избежим столкновений, давайте Нет, заперли всех в этот дом, на что рассчитывали, непонятно. А... Як Ви думаєте, Одесити, ну, Одеса всіма сприймається, і всі знають, що це за місто. позитивне. Ну позитивне, Завжди... но коли гибнуть люди, позитив закінчується заканчивается. Любовь нормального человека. От, і саме страшне, що Одесити і по той, і по той по барикад, да? по ту, сторону баррикад, да, і по той сторону баррикад надо говорити об этом честно, есть и Люди и звери, да, потому что ну, добивать битами людей, спавших, выпрыгнувших из горящего здания, никакая правота идеи это не спишет. И об этом мы должны сказать и очиститься от этого. Я считаю, что надо снижать градус зверства, не прекращать борьбу не сдаваться, не капитулировать, отстаивать свои идеи, на без зверства, избегать неоправданной жестокости. Героизм и звериная жестокость – это не одно и то же. Как вы думаете, в Одессе можно сценарии, которые сейчас бывают на Донеччине, в Луганске? Я не знаю настроение Донецка и Луганщины, и Луганска. Да. Я знаю, что город Одесса – это город здравого смысла что э, большинство, подавляющее большинство жителей, либо э, имеют такие искренние проукраинские симпатии, либо из чистого прагматизма понимают, что э, какие-то... Э, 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 варианты с будущим либо на оккупированной территории, либо на непризнанной, в непризнанном квазигосударственном образовании типа Приднестровья, им невыгодно. Это смерть порта, это смерть туризма. Это смерть седьмого километра, это знаменитого Одесского рынка. Если мы оказываемся в ситуации непризнанного государства, это блокада аэропорта, это связь, потеря связи с внешним миром. Это была функция Одессы изначально заложенная при ее основании. Морские ворота сначала империи, потом советского Союза, теперь Украины. Все, если мы Каким-то образом, э, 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 если этот статус каким-то образом э, меняется, меняется статус Одессы, меняется ее функция, город умирает. Это, это не всякое событие. Ну, само тому Россия и хочет, наверное. Ну хорошо, Россия всем... может хотеть. России не хватит сил на полноценную оккупацию. Если и хватит сил на полноценную оккупацию, это никогда не будет признано миром это будет полная блокада со стороны внешнего мира. Это будет, будет режим санкций, который Одесса не переживет. Уже не говоря о том, что все население Одессы в массе своей русскоязычно. Но привычка и удобство говорить по-русски не означает, автоматического приятия той маразматической, абсурдной политической модели, которую сегодня несет нам Россия. Это не означает желание войти в конфронтацию со всем миром и в чудовищную архаику, от которой сегодня люди в России не знают, куда деться, я имею в виду то меньшинство. Населення Росії, которое не обов'язково і сохранило можливо а не в ужасе від того, що происходит в их страниць. Я э, перепрошую нас на телефонному зв'язку є Олена э, Балаба, прес, прес секретар штабу громадської оборони Одеси. Здравствуйте, да. Алена, да. Привет Привіт да. передавайте. Александр. Д Добрий день. Олена, е, скажіть, будь ласка, там при призначили нового голову облдержадміністрації у вас? Да. Чи чекаєте ви якихось змін від цього? І от керівника міліції змінили в Одесі. Чи будуть якісь позитивні і, і, і надії на те, що в Одесі буде спокійніше з такими змінами? Ну, одесіти не вбиваємо оптимісти. Вони завжди ожидають тільки лучшого. Тому, звісно, ми ждемо позитивних змін і одного губернатора, і одного начальника міліції. Це безусловно. Ми сподіваємося, що в місті, по-перше, не буде роздуватися вот таким вот образом, як це було останні два місяці. Разувался конфликт. Это было сделано намеренно, потому что власть не предпринимала никаких шагов для того, чтобы договориться с пророссийскими настроенными активистами, которые кучковались на Куликовом поле. Не было ни одного шага для того, чтобы взять этот конфликт. Наоборот, его держали по всей видимости до выборов, чтобы потом использовать как аргумент. И только одесситы, да, неразгневанные, разгневанные, одесситы вот решали таким образом вопрос. Это страшно, это ужасно, это вообще невозможно для одеты, чтобы тихая, мирная Одесса решала свои проблемы каким-то вот таким зверским способом. Это, это шок у всех, у всех нормальных людей. Скажи, пожалуйста, скачьте. поэтому мы надеемся, да, мы, мы надеемся на позитив и на, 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 на перемены к лучшему. Скажіть, чим займається штаб громадської оборони і чи ви готові? Ну ми бачили, що під час цих подій всіх там ну фактично люди виконували і ці футбольні фанати функцію, я не знаю, можливо, навіть часто виконують функцію міліції, яка ну була на боці, фактично, як ми бачили сепаратистів чи як назвати цих людей проросійсько налаштованих активістів, які були зі зброєю, громадська оборона Одеси. готова Так само выполнять их функции милиция, охранять порядок. И мы знаем, что 9 травня вот, уже, наносим. Возможно, будут какие-то там акции, заходы. Фактически да, потому что штаб работает с 17 апреля. Он выполнял функцию обороны Одессы. Было выставлено порядка 11 блокпостов. Одессы, которые задерживали непонятные автобусы, которые разворачивали Донецкие автобусы, Крымские автобусы непонятными людьми, работали вместе с ГАИ и с милицией. Это очень не понравилось бывшему губернатору Немировскому, он воевал с нами активно, но, слава богу, он ушел. Вот. Я надеюсь, что сейчас функцию обороны вот этих двух постов на себя возьмут прежде всего Национальная гвардия, два батальона, которые уже сейчас находятся здесь, в Одессе. на А як, наскільки зараз спокійно в Одесі, чи є про російсько налаштовані активісти? Це, це містечко, яке було на куликовому полі, в, ну, його, їх вже немає цих людей, взагалі чи вони, можливо, кудись а, десь там скупчуються в іншому місці. Ви про їхні перебування знаєте? В Одесі я одразу кажу. Всім людям, які приймали участь в абсолютно как бы, в возле Дюка, починаючи з 22 ноября. Им всем угрожают, тем людям, которые помогали нашим э, ультрас и активистам э, 2 мая, им всем угрожают абсолютно, их вычисляют по социальным сетям. Сегодня э, сняли граждан... сегодня ночью были сняты гражданские люди э, с, охор... с э, охраны блокпостов, и на двух блокпостах э, из проезжающей машины выкинули горячий коктейль Молотова, блокпосты горели. Но слава богу, что никто не пострадал, горел седьмой километр, блок по на седьмом километре, горел, э, горела переправа и новичок. Э, э, боишники вызвали пожарных, пожар был потушен, никто, слава богу, не пострадал. Кроме того, нашим активистам мало того, что угрожают там, по телефону, в социальных сетях, э, там, каким угодно образом, сегодня на поселке Котовского живет девочка кореянка э, по национальности. Вот ей сегодня разбили окна. Она написала об этом мне сегодня утром, о том, что они побили окна и что же теперь делать. То есть постоянно угрожают, что будут там убивать, этого не скрывают. У них есть огнестрел, у них есть э, как бы, разветвленная сеть, сеть, агентурная сеть, по мы это знаем, мы как бы, к этому готовимся, мы стараемся охранять друг друга. Но, скорее всего, сейчас автомайдан перейдет на патрулювання, на ночне патрулювання міста. такое активное, як это було організовано в Києві ще в декабре месяце. То есть мы по-любому мы не расслабляемся. Ще питання, чи відомо вам про, про, поранених, постраждалих під час акції? Вони зараз в лікарнях, це люди. Наскільки там багато залишається людей і які потреби? Ну, смотрите, смотрите, яка ситуація відбувалася 2 мая. Ті люди, які поступали в 11-ту горбольницю на Слободці, они фактически, там, я вот вчера получила полный список всех людей, которые туда поступили, там порядка 65 человек, все в основном даже с тяжелыми рваными ранами, даже с э, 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 сотрясениями головного мозга, они все уходили на амбулаторное лечение, они не оставались в больницах, понимаете? Потому что в больницах лежать опасно. Потому что просто, э, во-первых, продавали адреса всех людей, которые поступали туда. И пошли угрозы от того, что врачи просто отдали кому-то, отдали адреса поступивших в больницу. Весь ужас в ситуации в том заключается, что э, сейчас АнтиМайдан имеет адреса тех людей, которые поступали с, э, э, с травмами э, в 11-ю горбольницу в Греческой площади. Понимаете? И вот я когда увидела эти списки о том, что люди с рваными, ранами, голены, с закрытыми черепно-мозговыми травмами просто как бы записывались, проходили, им оказывали первую помощь, и они легко и просто уходили потом домой. И вот мне сейчас люди пишут в социальных сетях личку о том, что да, у меня был, у меня, меня побили, мне разбили голову, у меня там зашили бровь, но я все равно, если в случае чего, если начнутся какие-то столкновения 9 мая, мне нужна просто краска и броник. Пожалуйста, пожалуйста, помогите. Ведь уже ситуация, хотя мы ничего не делаем 9 мая, вообще ничего. Никаких скоплений массовых, никто ничего не... Мы будем просто тихо сидеть по домам и поминать память павших. Добре, дякую, е, Олена. Це був прес-секретар штабу громадської оборони Одеси. Сподіваюся, що не доведеться і не буде більше таких якихось активних протистоянь в Одесі. Е, як так сталося, що лікарі, е, ну люди, які жили з цими живуть з цими людьми в одному місті, продають сьогодні ну, розуміючи наслідки цього всього? продають адреса, персональні дані. Ну, я думаю, що, е, Олена Марщина щось національне сказала. Не було, це була інформація офіційно це служба безпеки України. Ну, потом, можна... да, були чи були різні погляди, не, ну, е, не хочу я це навіть коментувати. Е, є такий, е, так наколини страсти рвут друг с другом отношения люди, которые дружили десятилетиями из-за каких-то нюансов идеологических расхождений, то, что вчера казалось нюансами идеологических расхождений, приводит к полной вражде. Да? Ну, и и я, я думаю, что нужно с этим срочно что-то делать. Нужен какой-то диалог. Раз, сначала разумных людей, пусть они не будут восприняты толпой. Потом э, это все надо расширять. Потом нужно э, усаживать за один стол даже экстремистов противодействующих сторон, потому что в итоге нам жить в одной стране. Это все закончится рано или поздно. Чем бы и как, и в какой форме оно не закончилось, всем жить в одном городе, в одной стране, нужно из этого исходить. Не надо ужаснуться тому, что произошло, и остановиться в опасной черты. Опять-таки, это не капитуляция. Опять-таки, надо отстаивать свою правоту. Но при этом надо включать мозг. Які у вас стосунку у нас був тут у суботу у мене в гостях був Олексій Коган, який казав, що ну, дуже складно зараз говорити з колегами його, наприклад, з Росії? Я сама знаю, що багатьох багатьох українців є е, можливо більшість. Я, да. росі... я можу сказати, що з, з, з некоторими росіянами, з которыми коли-то казалися дуже близькими людьми, ну я сьогодні просто как-то потеряла Да? зв'язку. більшість к счастью, людей моего круга это вменяемые люди, абсолютно адекватно оценивающие все происходящее. Ну, бывают с кем-то расхождения в мелочах, да, но э, я всегда дружил именно с тем кругом людей, э, которые были э, близки мне по взглядам. Большинство из них здравый смысл сохранило, и я этому очень рад. Что будет с теми людьми, которые в России? Вот мы, мы видим, насколько все становится ну, борьбы. Они задыхаются в тех рамках, в которые сегодня поставлены режимы. Декорько, даже переезжает, переезжает в Украину. Да, многие думают о переезде сюда. Многие думают об иммиграции вообще. И э, эмигрируют. И э, э, многие э, в какой-то депрессии. Ну, потому что то, что происходит сегодня в России, это гораздо страшнее, чем та советская власть, которую, мы, которую я помню. Да? Я помню такой уже э, бархатный брежневизм. А э, то, что э, происходит сейчас, это в чем-то даже э, посерьезнее сталинизма. Я могу чем? об этом долго говорить. Вот. Нет, конечно, 1937 года, но есть какие-то вещи, э, которые... Э, делают э, вот эту путинскую конструкцию хуже, чем станизм. Потому что станизм все-таки сохранял марксистскую риторику и э, при всем при том, это был проект, нацеленный на модернизацию страны ну, в русском стиле. Да, Петр I насаждал цивилизацию варварскими методами. Сталин еще больше, более варварскими методами, но он но это был все-таки модернизационный проект. То, что происходит сейчас, это, это архаизация страны. Страна скатывается к каким-то примитивным формам общественной жизни опирается на примитивное сознание, это деградация. Это деградация культуры русской, э, великой русской культуры, которую сегодня убивают. Это превращение народа в стадо, потому что стадом легче манипулировать. Ну, да кто уважает, что там выховывается как раз таки патриотизм? Любовь. Патриотизм стада, как э, говорил э, Толстой о патриотизме разлива официального русского самодержавия. Он говорил, что патриотизм это последнее прибежище негодяя. Вот этому стаду дают это прибежище. Мы, не знаю, как это сказать, скажу по-русски, в говне, но мы гордимся своей страной. Нам плохо, зато ми великий народ. Нас, ми в рабстві, ми в ярмі, ми цього не замічаємо, тому що Крим наш. Завжди після якихось таких ну, історичних переламів в історії, якщо дивитися, в, культура переживає ну, ніби це як. Новий якийсь в э, поштовх -пош да щось зміняється в культурі. Вони щось Українське. нове виникає. От і, і не знаю, як в Російській в, в Україні закручування галі. в Україні, мені здається, те, що Україна пережила у ці кілька місяців. Ви раніше так само брали участь, яких ви не настільки активні були в коментуванні політичної ситуації, Ні, я не яких... думала би тому. Ну знаєте, найкраща політична ситуація – це та которая дозволяє її забить. Вот. Я время от времени высказывал какие-то свои позиции по каким-то вопросам, в основном связанным с культурой. Никогда это настолько не подступало к горлу. Вот я э, собираюсь, допустим, поехать в Одессу, и я не знаю, э, не будет ли мне страшно ходить по улицам моего города, где я прожил э, 40 лет, еще 10 или 12, 12 лет, да, бывал регулярно, я ни разу не испытал чувства страха, ходя по улицам этого города. Ночью, э, днем, в центре, на Молдаванке, э, где угодно. В городе не было ощущения страха. И я боюсь приехать в город, где оно появилось. Я э, боюсь, что э, я перестану воспринимать Одессу. Ну, говорят, что, в принципе, за э, вычетом вот этого сегмента противостояния жизнь... Продовжають ну, продолжает, там течь в нормальном русле. нормальному э, это але в будь-який момент може вийти з берегов, захватив всіх і все. Уже почва э, для этого готова, мені кажется, Я не хочу бути дурним пророком. Просто здається, що зараз люди настільки емоційно по, по обидва боки баркати, емоційно настільки вже на межі, які знаходяться, що Ну и там, и там, и Я же не говорю, не, необходимо, необходимо срочно одуматься, выйти из логики вражды и ненависти, и э, понять, что надо дальше жить. И понять, что э, не только э, дубина, которая бьет по голове, может вразумить, но и э, э, существуют доводы разума. Я понимаю, что э, те, э, те, тем кому заплатили за то, чтобы обстановка была дестабилизирована, к ним никакие доводы разума не применимы. Но есть общество, да, и оно является объектом манипуляций, и с этим надо работать грамотно, профессионально и жестко. Вот э, сказала Алена, что новый губернатор, да, интеллигентнейший человек был губернатор Немировский. Идеальный губернатор для э, мирного времени. Умный, Достаточно взвешенный, рассудительный человек компромисса. Интеллигент, интеллектуал, бизнесмен. Сегодня страшное время, когда человек, который был бы, наверное, идеальным губернатором в любой период существования Украины, он оказывается не просто невостребован, он вредит ситуации. Потому что когда вот были какие-то хамы, воры, бюрократы, коррумпированные чиновники, Одесса могла бы мечтать о таком губернаторе, каким был Немировский. Сегодня Одесса должна радоваться тому, что придет более решительный человек. І тривожна інформація від Тимчука. Від інформаційного опору зараз ми вас відпустимо. А з Криму продовжують пробувати в Одеської області екстремісти, координовані російськими спецслужбами, які власне мають українські паспорти. Такі оперативні дані групи інформаційний опір прилюдних керівник центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук в Фейсбуці. Вони будучи громадянами України, що проживають в Криму та завербованими російськими спецслужбами, в'їжджають на материк. Поодинці або невеликими групами під виглядом звичних громадян, діючи в тісній координації з місцевими сепаратистами, зброю отримують на місці. Ну, е, я сподіваюся, що, зокрема, і громадські обороні Одеси. То Альона говорила, що їм вдається зупиняти там, на під'їздах до Одеси і розвертати автобуси, що вдасться якось це попередити. Ну, будемо сподіватися, що ці люди. Е... В деяких случаях треба і стріляти. Одно діло вистріліть врага. Другое дело добивать человека с переломанными ногами бейсбольной битой. Да? Есть жестокость оправданная и неоправданная. Выстрел вооруженного врага в условиях войны ⁇ это нормально. Насилие по отношению к беспомощному человеку неприемлемо. Добре, дякую вам дуже, Олександр Ройборд, художник і Одеси. Бо у нас в гостях сподіваюся, що скоро ви зможете без без страху гуляти знову в Одесу. Я сподіваюся, ми всі зможемо гуляти без страху. Да. Спасибі велике і